Почему там флаг вот этот стоит? Ну, флаг развивается в крепости. А в Эрмитаже когда? Ну, сейчас посмотрим это и пойдем туда. Чё? Не знаю. Успеем. Что, не интересно, что ли? Чего? Чего не интересно? Но. Видишь, как они тарелками играют? Вон, смотри, как он. Тарелками этими, палочками барабанными. Я тоже хочу играть. Учись, сыграешь. Когда играть научишься? Так у меня будет просто 2 рубля. У меня еще один раз было 40 рублей. Звонит. Без понятия. А ты не отвечаешь. Это смс пришла. Это вдруг работает. Вон, видишь, как крутится? Ага. Вау. Как они вот так сделали, поймали. Ну, учатся для этого. Это... Что думаешь, что с улицы, что ли, ребята пришли? Нет, конечно. Ну ты куда там делась-то? Чего? Здесь иса летает. Ну и что, не съест она тебя? Yes. Не Она улетела там. Улетела. Господи, напугали. Ё-моё, напугали. Это второй раз было. Но это же не из пушки было. Нет. Это они стрельнули. Да. Напугали до ужаса. Ой. Что такое? Что, они не будут стрелять? Наверное, нет еще больше. Вау. Если стрелять...